стучит, гремит, на пороге стоит. Будьте внимательны. Вокруг вас конфликтная ситуация, назревает какой-то конфликт, скандал. И у вас чувство неудовлетворенности от всех ваших результатов. Вы не видите той благоприятной возможности, которая даст вам многие решения. А кто-то видит эту возможность, кто-то видит то, что может решить свои результаты за счет вас, потому что вы человек самодостаточный. У вас очень хорошее окружение, у вас очень хороший мир в вашей жизни. Будьте внимательны к тем бумагам, которые вы сейчас подписываете. Возможно, кто-то из вашего окружения, ваш деловой партнер, не очень чистоплотен.